Всем привет! Чувствуете, какой ветрище поднимается? Наверное, вам на микрофоне слышно. Там, знаете, такое вот так вот ветром по микрофону бьет, и там поэтому такой звук. Это я все к чему? Что ветер сейчас реально конкретнейший, просто холодище, а я одет по-летнему, а сейчас уже где-то середина осени, поэтому я долго так не вытяну эти снеги выходить снимать. Давайте, у меня еще телефон разряжается, память заканчивается, поэтому сейчас мы быстренько, мы не быстренько, я знаю, мы сейчас аккуратненько глянем вот эти все красоты, а потом в следующий раз я вам сниму еще продолжение. А сегодня и уже не будем прям все осматривать. Так, вон там люди, поэтому надо очень аккуратно. Давайте на крышах спрячемся, потому что на крышах, к счастью, людей нету. Во, продукты. Ага. Вот наша цель, вон туда на самый верх сегодня залезть. Но мне что-то подсказывает, что мы это не успеем, потому что уже ветрище просто дикий. Уже красивая осень, как раз такая классная. Ну и в общем, как я люблю продукты. Поэтому сейчас мы с вами только вот этот низ глянем. Смотрите. Там люди внизу, поэтому нужно очень аккуратно двигаться. Там мужик. Я чуть не заметил. Срочно даем заднюю. Видали, да, что? Не знаю, успел я вам заснять или нет. Но там прицеп какой-то возили. А там только что какой-то мужик с тазиком ходил. Не знаю, тоже заснялось или нет. Но, короче, сегодня какой-то день сборища в гаражном городе. И поэтому мы немножко меняем свои планы. И вместо того, чтобы лезть вон туда, мы немножко свернем сначала сюда. Тут тоже очень хорошие базы. Я вам сейчас их всех покажу. Вот тут ремонт начался. Раньше не было. Сейчас вон поставили. Эти заборы, видите, покрасили их. Во как. И вот сюда завезли кучу блоков. Раньше как все красиво покрасили. Раньше тоже не было, а тут сейчас стройка, зацените. Нифига, крышу уже отстроили. Так как же мы тут теперь лазить-то будем? Тут вон, смотрите, все идеально для жизни. Даже вон еда какая-то есть. Даже умывальник вот так снизу открываешь и моешь руки. Офигеть, как тут удобно. Кресло даже есть. И смотрите, стол. Обалдеть. Короче, вот такая красотища. Но сюда тоже кто-то едет. Поэтому полезем мы лучше с вами вон туда. Там я, вон тоже умывальник. Короче, вот здесь я однажды в говно наступил. Это, конечно, не такое серьезное событие. Но все равно мне что-то сейчас жутковато. А нет, пока что отбой паники. Пока что бояться нечего, только красиво. Смотрите, как тут много всего интересного, как красивенько и классненько. Но ветер прям сильный поднимается.
Че, куда нам интересно? Влево или вправо лучше пойти-то? Мне что-то подсказывает, что лучше влево. Пошлите проверим. Смотрите, тут ботинки всякие. Взорванные эти баллоны какие-то. 100% мы правильный выбрали путь. Вон сколько тут мусора. Там еще внизу куча, но вниз дальше уже некуда. Там завалено все. А вон еще, смотрите, дырка. Интересно, что в ней? Да чья-то база. Не особо интересно. Так, куда же нам теперь? Давайте вниз сходим. А потом, если там ничего не будет, то... А, нет, кажется, вспоминаю, что тут. Или не вспоминаю. Ну, короче, давайте попробуем сейчас вниз сходить. Если там не будет ничего интересного для нас, то мы пойдем. А, тут еще вправо есть, капец. Смотрите, тут можно вон туда вниз пойти на гаражи. Можно вон туда вправо. И можно наверх. Ну, что выбирать? Походу нафиг все, полезли наверх. Я, кажется, припоминаю, что тут за места. И они не такие уж и прям заребательные для вас, как вот это. Забрались. Кое-как. Зато вон где мы теперь. Там вон дырки, смотрите, в чей-то гараж. Нифига. Или это не дырки, это стена. Короче, если дырки, то мы можем потом в него залезть. Что, в принципе, очень логично. Ну и, короче, у нас теперь снова 3 разветвления. Вон туда. Ой, фу, а что с камерой-то? Я говорю, вон туда, туда и туда. Так, отсюда я вижу, что до тех гаражах ничего привлекательного нету. А вот здесь, смотрите, очень даже есть. Вон ботинок какой-то. Мы тут с Яриком еще давным. Смотрите, отсюда видно все гаражики. Офигеть. Вот это место так место. Короче, мы с Яриком тут еще очень давно сидели. Когда я еще... Ой, вот сейчас страшно. Смотрите, тут теперь не пролезть. Тут не только колючая проволока, тут еще и деревья. Блин, а там такое хорошее место было. Ну, придется нам тогда вон туда идти, налево. Потому что там вообще скучно. А вон налево хотя бы я вам сейчас покажу. Заброшенные машины. Сломанные в 1000 раз уже. Короче, я в своей группе с музыкой, где я треки свои делаю и выкладываю, я вам рекламировал. Подпишитесь на канал Ярика. Песня такая была. Вон, смотрите. Вон там хлам, короче. Ну и вот. И канал Ярика Дарверу называется. И он еще в те времена вообще ничего не умел на ютубе делать. Однако делал очень мощные видосы. Ржачные, как он Game 3D проходит. И вот мы ровно на этом месте сидели. Он там харкал на крыше. И показывал мне это видео свое, оно такое смешное. Типа он сначала начинает говорить: а перед началом данного ролика я вам расскажу, что я на своем канале не только снимаю, но и провожу стримы. И поэтому я вот такую вот загрузил специальную обои для стримов. Но они написано, что движутся, но они у меня что-то не движутся. А потом нажал на пробел, и они задвигались. Он говорит: пипец, вот такой смайлик поставил. Прикиньте, как это смешно было смотреть. Так, вон там люди, нам еще надо сейчас быстро. Фух, кое-как. Ну и короче, с этого видео мы сидели, просто угорали там. Ну и все. Пришли мы к дому. Вот конец гаражей. Дальше снимать нечего, а мне еще как-то слазить отсюда.
Поэтому всем пока.